Всем привет, с вами Покемошка, и сегодня мы начнем. Это уже 7-я серия моих механизмов, и сегодня я вам покажу мой камин. Камин очень компактный. Вот, он загорается. И также его можно выключить. Также он может опять загореться. Что ж, давайте его построим. Строить мы будем вот тут вот. Так, ой, простите. Так. Вот так, делаем вот такую конструкцию. Потом ставим сюда раздатчики. Под этими раздатчиками копаем вдаль 3 блока. Ставим сюда поршни. Потом адские камни. Потом сюда ставим рычаг. Тут ставим блок. Потом с помощью шифта ставим на раздатчики наши красную тут. Потом тоже так же с помощью шифта красный факел. И теперь в наши раздатчики ложим 2 зажигалки. Огниво, как это так называется, странно. Что ж. Вот и все. Наш камин горит. Все отлично работает. Ну, можно построить поменьше, но я думаю, вы сами узнаете, как это сделать. И что ж, на сегодня это все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, если вам понравилось. С вами был Покемошка. Всем удачи, всем пока.